И дальше уже начинается чисто пешеходная часть. Вот такая тропа пошла сквозь ущелье. А вот так нужно правильно употреблять сидр. Тут целая установка. Вот так вот берешь и сразу выпиваешь. Ох, какое тут все цветное. Куда бы деться, а? Тоннели. У нас тут мостик такой конкретный, 100-метровый. Вот где болтать будет. Так будет. Так, он вдыхает. А вот пошел выдох. Вот так я болтаюсь. Ну, почти вертикальная стеночка с некоторыми изъянами. И вот то, что осталось позади. Ну, посмотрите сюда. Ну как вот это можно равнодушно вот на это вот на все любоваться. Мы в город изумрудный, идем дорогой трудной, идем дорогой трудной, дорогой непростой. Исполнить 3 желания поможет мудрый Гудвин. А какие у меня 3 желания? Хрен его знает. Пожрать, посрать и поспать. В принципе, для этого и Гудвин не нужен. Сегодня очередной пешеходный маршрут. Рута дель Карес. Это, в общем-то, самая известная, самая популярная тропа здесь, в этих горах Пикос де Европа, пронизывающая всю эту горную систему с юга на север. Длина чисто от пешеходной части 11 километров, там 11-12 где-то. Народ, естественно, вот едет на машинах до упора, до куда только возможно доехать. И дальше уже начинается чисто пешеходная часть. Вот такая тропа пошла сквозь ущелье. Ну и написано, что это ущелье, оно порой где-то до 2000 метров в глубину достигает. Такое ощущение, что еще римляне эту дорогу мастили. На самом деле ее действительно мастили. Я вчера что-то там попытался почитать. Сейчас уже не помню годы, в которые это делалось. Вот, ну, что-то там работало порядка 500 человек. На этом поприще 6 человек сдохли от изнеможения. Надеюсь, я не пополню их число. Подъем все еще продолжается. Но написано было, что вроде 300 метров здесь на этом участке набираешь высоты. А дальше пошел уже практически горизонтальный участок. Вот. Ну, подъем плавненький такой, в принципе. Не грех жаловаться. Вот. Но, тем не менее, он упорно ползет вверх и вверх. Вот там какая-то убитая хижина показалась. То ли это горное убежище, то ли, скорее всего, какие-нибудь бывшие пастушьи дома. Вот тут показался водопроводный канал. Это говорит о том, что где-то впереди у нас ждет такой достаточно пологий участок. Потому что водопроводные каналы не ведут по каким-то крутым склонам. То есть выбирается максимально горизонтальная траектория. А там внизу вдоль речки тоже какая-то тропа идет. Совершенно какая-то козья, такая узенькая, но какая-то тропка. Так, не знаю, что за тропа идет там внизу. Ну, вроде как я на правильном пути. Вот. Из Пуэнте Понсебас я вышел. То есть сейчас вот я только что прошел, там табличка стояла. Это перевал Лос Калаус. И сейчас, я так понимаю, тропа пойдет вниз. Вот. У Лембра. И потом снова пойдет вниз к Кайну. И вот от Кайна там уже можно будет назад возвращаться. То есть общий перепад будет от 200 до 500. Ну вот да, то есть здесь самая высокая точка 300 метров. Сейчас пойдет вниз. Опять спуск где-то насколько? Почти на 300 метров вниз. И потом снова на 300 метров вверх. И тут, как будто бы совершенно случайно, бабам! Рояль в кустах. Опа-ля, вот это рояль, так рояль. Горная роза, эмблема печали. Ну или как называется, не знаю.
каменная колотушка какая-то. Но впечатляющая штука. Прикол. Вот я прошел и сейчас оглянулся назад и совершенно случайно заметил вот эту зигзагообразную, крутую такую экстремальную тропу, ведущую вниз. Наверное, она выводит на нижнюю тропу. Ну, к сожалению, такие вот вещи ни фотоаппаратом, как я не пытаюсь захватить как можно шире там, значит, тут стенку эту, ни видео сюжетами, как бы я ни пытался снимать окружающую обстановку в более-менее полном объеме, это никак не передает те ощущения, те виды, которые ты видишь и испытываешь здесь вот, будучи на этом месте. Весь драматизм таких вот мест, что не побывав в них самостоятельно, ты никогда не сможешь понять, что испытывает человек, какие чувства тебя охватывают, когда ты вот здесь вот находишься. Потому что ты смотришь фотографии, я же видел тоже, когда я готовился к этой поездке, к этому маршруту, я видел кучу фотографий этого маршрута. И, честно говоря, какие-то они все такие постные, кислые, какие, думаешь, что там народ восторгается. Какая-то скучная тропа такая, натоптанная, по которой ходят там сотни, там тысячи человек, она там самая популярная здесь тропа. Чё к чему? Ну, когда ты сюда попадаешь, ты забываешь и о том, что она популярная, что по ней там прошли миллионы ног. Ты идешь и просто думаешь, твою мать, а? Как такое возможно? Человек со своими атомными двигателями за 100 лет засрал эту планету, а природа миллионы лет, там, не знаю, там сотни миллионов лет создает вот это вот чудо, которое, ну я не знаю, ну как вот это вот описать, какими словами, какими красками. Ни один художник этого не сможет сделать. Самый там крутой художник. Обалдеть, просто обалдеть. Только что встретил там, что я прошел 4 километра, а еще впереди 6. То есть я даже половину пути еще не протопал. 40% только надо завязывать с этими фотосессиями. То я чувствую, до вечера не дойду. Даже в один конец. А еще назад возвращаться. Да, вот такое это дело. Эмоции. Самый главный враг в таких серьезных мероприятиях. Но с другой стороны, а ради чего мы все это делаем? Не ради того, чтобы записать свой актив очередной десяток километров. Ну, есть, конечно, и такие люди, которые делают все для того, чтобы гордо стукнуть себя в грудь. Я прошел тот маршрут и туда, и назад. Ну, не могу сказать, что я этого не делаю. Мне это тоже свойственно. Вот, но все-таки я свои маршруты выбираю, в общем-то, в первую очередь, исходя из эмоциональной нагрузки. Даже если там какой-то супер там сложный, там какой-то крутой маршрут, там, покорение какой-то вершины, там, или хрен знает чего еще. Ну, я, честное слово, я променяю его на какой-нибудь вот такой, который, в принципе, по своей сложности там никак не котируется. Вот, но в плане эмоций, то есть это просто такой взрыв. Вот, ну посмотрите сюда. Ну как вот это можно равнодушно вот на это вот на все любоваться. Периодически начинаю уже встречать народ. Ну, по-моему, тот народ, который одновременно со мной стартовал оттуда, там, где я оставил свою машину. И народ уже назад возвращается. Налегке, вообще без рюкзаков, без ничего, так по-быстренькому. То есть они уже сбегали туда до конца и уже назад идут. А я еще полпути не протопал. Фотограф хренов. О, собак тоже идет, да? Привет, собак. Hola. Так, что-то такое драматическое началось. Ох, какое тут все цветное. Куда бы деться, а? Тоннели. Гончие собаки встречаются все чаще и чаще. Привет, собак. Так, тут у нас заявка на водопад, типа. Вот такой. А-ля водопадас.
Горный козел у нас тут прилег отдохнуть. Так, у нас, похоже, там вот впереди водопад намечается. Вот такая тоненькая струйка течет там. Да, водопадик какой-то, но его даже не слышно. Он, видимо, совсем скромненький. Вот я прошел уже где-то порядка 8 километров. И осталось там что-то порядка 3,5, меньше 4. Вот. Ну, честно говоря, такое состояние сейчас уже немножко вот насыщение. То есть эта эйфория уже немножко улеглась. Вот, уже более равнодушно воспринимаешь всю окружающую обстановку. Вот, уже как-то заметно... Ой, тихо, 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 не надо меня капать. Улетучилось желание фотографировать каждые 50 метров. Так, где-то здесь должен быть водопадик. Опс, опс, опс. Ага, вон он там. Так, не знаю, видно, нет? Вот он там падает. Только брызги ниже не видно. И вот здесь мостик. Может, сейчас на него более хороший вид будет оттуда, с мостика. Ну, вообще-то, хороший такой здесь обрывчик. Сейчас посмотрим. Не зря здесь мостик поставлен. Наверняка там какая-то смотровая площадка. Ну, решеточка. Ну и что? Что я, на высоте не стоял, что ли, на решеточке? Водопад-то где? Водопад вон там чуть правее. Короче, облом, похоже, с водопадом. Не видно его нифига. Ну вот тут есть какой-то другой водопадик, правда, у нас в зоне видимости. Ну это так, порнография. Стекающий по камешкам ручеек. Нифига не водопад. Ну зато тут вот целый каскад туннелей с лужами и капающей сверху водичкой. Пахнет мочой. Понятно почему, да? Так, у нас типа тяжелая переправа. Опа, глубокая лужа. Так, но водопад у нас все-таки сегодня есть. Вот, такой. Ну, это уже похоже на настоящий прямо-таки. Там внизу даже каскадики какие-то имеются. Все, экшн-камера у меня сдохла. Батарейка кончилась. Ну, я, собственно говоря, где-то уже дошел до конца пути, я так понимаю. Потому что вот этот мост, он очень часто попадает на фотографии. Я так понимаю, что это где-то самое начало маршрута. Ну, если идти с обратной стороны. Вот. То есть я думаю, что мне еще буквально пару километров, может и того меньше, до конца осталось. Ну, жаль, что потому что я хотел на обратном пути зарулить на нижнюю тропу. Та, что вдоль речки прямо идет. И жаль, конечно, что ее не удастся снять на экшн-камеру. Ну вот, мост. Горные перекаты, водные перекаты. Вот туда в ущелье уходит тропа. А здесь у нас какая-то пещерка. А тут целая гидросистема. Вот тут дамба, сдерживающая воду. Здесь идет спуск лишней воды. Дальше пошел такой вот водопад у нас. Вот там настоящий водопад. А тропа здесь идет по туннелю. И там довольно темно. И он полный луж. Ну, мне было впадло, честно говоря, лезть в рюкзак. У меня есть с собой фонарь. Доставать фонарь, поэтому я телефон использовал как фонарик. Ну и там такой туннельчик, он невысокий, даже при моем небольшом росте. Я пару раз там темечком шмякнулся об потолок. Короче, под самый конец самые приколы начались.
назад, где-то прошел уже 2/3 пути, даже, наверное, чуть больше. И у меня возникла мысль, вот видите, там такой зигзаг по склону идет. Вот он, по склону идет такой зигзаг. И спускается вот туда, на нижнюю тропу. Вот. То есть мне тут осталось где-то порядка 3 километров всего дойти. И у меня возникла мысль вот спуститься на эту нижнюю тропу и пройти эту часть пути вот по той другой тропинке. Кстати говоря, ну, поскольку сейчас я снимаю на телефон, не знаю, получится ли у меня состыковать два этих различных видео, то, что я снимал на экшн-камеру, и то, что снимаю сейчас на телефон. Надеюсь, у меня получится, чтобы как-то более-менее логично закончить этот фильм про тропу Карес. Ну что, как говорил один олимпийский чемпион, you have to do a little more to be a champion. Ты должен сделать чуть-чуть больше для того, чтобы стать чемпионом. Я спустился на нижнюю тропу. Не скажу, что это геройство. Тут наверняка многие ходили, не я первый. Вот. Но сейчас-то здесь никого нету. Я один. Причем когда я сидел, передыхал перед этим спуском, там отдыхал немножко. Мимо меня прошло где-то там 3, что ли, или 4 пары. Ну и все по нормальной тропе. И один и я такой ненормальный. Ну ладно, посмотрим, что за тропа. Не могу сказать, что эта нижняя тропа принципиально отличается от верхней. Она также идет по карнизу. Ну, конечно, заметно ниже. Тут, но все равно над речкой не прямо вдоль речки. Тут метров 50, может быть, 70 до реки еще. Тоже карниз. Вот, ну, карниз поуже такой немножко. Это действительно больше похоже уже на тропу, а не на проезжую дорогу, как верхняя тропа. Вот, ну и принцип такой же, ну, местами, видите, такие более акцентированные навесы. Тропка поуже. Вот. Ну, сказать, что здесь страшно по ней идти, нет. Она тоже вполне комфортная. Вот. Потому что сверху она смотрится, да, прям такой узенькой. Я думаю, что там спустишься, там реально будешь идти, там цепляясь руками за скалу, опасаясь навернуться вниз. Нет, вполне себе. Ну, сколько-то, ну, как минимум, в самом узком месте она все равно где-то метр шириной, этот карниз. Вот. Вполне комфортно идешь. Вот в одном месте такой каменный завал на этой нижней тропе. То есть буквально тропа. Хорошо, что здесь как бы низкое место. Тут можно даже просто по краешку, по бровке пройти, не утруждаясь особо. Ну, я надеюсь, никто не оказался в этом месте в тот момент, когда все это падало. А то было бы весьма интересно. Нижняя тропа, она потому и нижняя. Так, а вот масштаб трагедии. Ну, а наш путь продолжается. Вот там речка внизу бурлит. А это наша дорога. О, ну тут просто уже вообще дорога началась. Тут, похоже, даже кто-то ездил. Вон, колея от колес. Вот, для таких крутых ходоков, как ваш покорный слуга, тут даже есть вертолетная эвакуационная площадка. Вот, то есть, если бы я умер, то меня бы эвакуировали отсюда на вертолете. Но я, назло всем врагам, пока еще жив. Ну когда же конец? Конец-то когда? Летят самолеты, привет мальчишу, гудят пароходы, привет мальчишу. Мальчиш дошел до конца, ой, какой молодчина. Ой, ребята, такой кайф, наконец-то это все закончилось, мать твою, женщина. Это был кайф, это был реальный кайф.